Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я расскажу вам, каким образом монтируется шаровой кран D-стриж на трубопроводе. Для этого нам понадобится, ну, собственно, сам трубопровод с приваренными фланцами, шаровой кран D-стриж, две прокладки. Мы использовали паранит, можно использовать резину, гайки, шпильки. В данном случае шпилька метровая порезана на 4 части и гаечный ключ. Первая операция, которую мы производим, размещаем шаровой кран LD-стриж на трубопроводе, то есть между двух фланцев. Удобно то, что размерность шарового крана LD-стриж соответствует присоединению по ГОСТ. Далее размещаем шпильку нижнюю, начинаем снизу, потому как это в дальнейшем нам будет удобно для установки прокладок. То есть вот таким образом шаровый кран уже не падает с трубопровода. Первая прокладка укладывается с этой стороны, вторая с этой стороны. Ну и оставшиеся шпильки мы монтируем так же, как и монтировали первые две. От руки накручиваем гайки. производим подтяжку. Подтяжку производим ключами. Используем ключ на 24, что соответствует гайке М16. В соответствии с инструкцией производителя, подтяжку необходимо производить без надпись. В дальнейшем это избавит нас от перекосов и от возможного образования течи. Таким образом подтягиваем Пильки, две подтянули, остальные две у нас ослабились. Ну вот так вот достаточно крутить от руки без удлинителей. Это позволит достичь необходимой герметичности для крана. Вот. Ну и последнее операция, кран смонтирован, последняя операция, необходимо проверить работоспособность. То есть кран необходимо совершить цикл открыто-закрыто. Закрыли, открыли. Кран работает. В следующем сюжете мы вам расскажем, каким образом поменять задвижку на шаровой кран на стриж